Бля, ебоши! Сука! Блять! Пиздец, как мощно, блять. Что ты такое говоришь? Китайцы вроде чипчик. Мне интересно, у него запчасти еще. Смотри, Саша, не держи. Блять, вот он едет. Он уснул, Может, он сердцем бьет, Саша? Блять, сука, пидорас нахуй! Который транслировал национальное телевидение, Эрдоган призвал граждан страны потерпеть до конца года, после чего уже может иметь место голосование по вопросу о том, хотят ли турки продолжение переговоров о вступлении в ЕС. Президент Турции также высказался на тему возможного введения Турции смертной казни, отметив... Бляха-муха. Ёкарный бабай. Мент стал пропустил, ё-моё. Пиздец. Ах, сейчас бы смотри. Буф, бля. Дура, что ли?